Salut et bienvenue dans cette nouvelle leçon. Добро пожаловать на этот новый урок. Повторение – мать учения. Это точно. И особенно для изучения французского, где повторять сильно помогает делать прогресс. Именно поэтому мы сегодня вместе будем повторять 35 фраз для уровней А2 и Б1. Благодаря этому уроку ты сделаешь хороший прогресс в понимании на слух, в произношении и в лексике. Будет очень интересно и полезный урок. Перед тем, как начать, не забывай подписываться на мой канал. Ты также найдешь очень много полезных ресурсов в описании под этим видео. Ну что, tu es prêt à progresser? Ты готов делать прогресс? C'est parti! Начинаем! 70 фраз для практики А2, Б1, première partie. Каждую фразу я буду повторять 3 раза. Быстро, обычным темпом, затем медленно для повторения и снова быстро. Рекомендую повторять за мной после второго раза. Allez, on commence, начинаем. Я хожу на рынок каждую субботу. Послушай. Je vais au marché chaque samedi. А теперь более медленно. Повтори за мной. Je vais au marché chaque samedi. И теперь снова быстро. Je vais au marché chaque samedi. Таким образом, быстро, медленно, быстро ты привыкнешь к ритму носителей и одновременно сможешь повторять произношение, что очень полезно. Allez, on continue avec la deuxième phrase. Продолжаем с вторым предложением. Мне нравится готовить итальянские блюда. J'aime cuisiner des plats italiens. J'aime cuisiner des plats italiens. J'aime cuisiner des plats italiens. Мы часто катаемся на велосипедах по выходным. Nous faisons souvent du vélo le week-end. Nous faisons souvent du vélo le week-end. Nous faisons souvent du vélo le week-end. Она читает книгу в парке. Elle lit un livre dans le parc. Elle lit un livre dans le parc. Elle lit un livre dans le parc. Они смотрят фильм вместе сегодня вечером. Ils regardent un film ensemble ce soir. Ils regardent un film ensemble ce soir. Ils regardent un film ensemble ce soir. Отлично. Я сажусь на автобус, чтобы добраться до работы. Je prends le bus pour aller au travail. Je prends le bus pour aller au travail.
prends le bus pour aller au travail. Сегодня хорошая погода, давай прогуляемся. Il fait beau aujourd'hui, allons nous promener. Il fait beau aujourd'hui, allons nous promener. Il fait beau aujourd'hui, allons nous promener. Я покупаю фрукты и овощи в супермаркете. J'achète des fruits et des légumes au supermarché. J'achète des fruits et des légumes au supermarché. J'achète des fruits et des légumes au supermarché. У нас назначена встреча у врача. Прошу прощения. У нас назначена встреча у врача завтра. Nous avons un rendez-vous chez le médecin demain. Nous avons un rendez-vous chez le médecin demain. Nous avons un rendez-vous chez le médecin demain. Она слушает музыку, пока работает. Elle écoute de la musique pendant qu'elle travaille. Elle écoute de la musique pendant qu'elle travaille. Elle écoute de la musique pendant qu'elle travaille. Я занимаюсь йогой каждое утро. Je fais du yoga tous les matins. Je fais du yoga tous les matins. Je fais du yoga tous les matins. Они играют в футбол в парке по воскресеньям. Ils jouent au football dans le parc le dimanche. Ils jouent au foot ou au football dans le parc le dimanche. Ils jouent au foot dans le parc le dimanche. Вчера вечером мы поужинали в хорошем ресторане. Nous avons mangé dans un bon restaurant hier soir. Nous avons mangé dans un bon restaurant hier soir. Nous avons mangé dans un bon restaurant hier soir. Я предпочитаю чай и кофе. Je préfère le thé au café. Je préfère le thé au café. Je préfère le thé au café. Она купила новое платье для вечеринки. Elle a acheté une nouvelle robe pour la fête.
Elle a acheté une nouvelle robe pour la fête. Elle a acheté une nouvelle robe pour la fête. На прошлых выходных мы посетили интересный музей. Nous avons visité un musée intéressant le week-end dernier. Nous avons visité un musée intéressant le week-end dernier. Nous avons visité un musée intéressant le week-end dernier. Важно пить много воды. Il est important de boire beaucoup d'eau. Il est important de boire beaucoup d'eau. Il est important de boire beaucoup d'eau. Я часто делаю покупки в интернете. Je fais souvent du shopping en ligne. Je fais souvent du shopping en ligne. Je fais souvent du shopping en ligne. Они организуют день рождения для своего друга. Ils organisent une fête d'anniversaire pour leur ami. Ils organisent une fête d'anniversaire pour leur ami. Ils organisent une fête d'anniversaire pour leur ami. Мне нужно учиться к экзамену на следующей неделе. Je dois étudier pour mon examen la semaine prochaine. Je dois étudier pour mon examen la semaine prochaine. Je dois étudier pour mon examen la semaine prochaine. Ну что, как дела? Давайте сделаем короткий перерыв. Сейчас будет очень важно. Ты знаешь фразы «ну, молчишь, когда нужно сказать». Это очень распространенная проблема. Знакомая ситуация. Ты все понимаешь, слова в голове есть, но в нужный момент язык будто отнимается. Почему так происходит? Не только у тебя это происходит. Проблема не в знаниях, проблема в отсутствии разговорной практики. Это огромная проблема для многих изучающих. Есть теория, а вот чтобы практиковать, это сложно. Я знаю книги, знаю курсы, знаю уроки, а вот когда нужно говорить, пустота. На практике все вылетает из головы. И это неприятно, конечно. Выход есть. Это отличная новость, потому что я запускаю разговорный клуб. Это место, где ты наконец-то сможешь попрактиковаться, говорить без страха, без давления и в группе своего уровня. Это отличная возможность попрактиковаться на французском с единомышленниками и с обратной связью. Что входит в мой клуб? Это 4 Zoom-встречи живые по 90 минут для твоего уровня. Это реальное общение на конкретные, интересные темы. Это также ежедневные голосовые задания в отдельном чате 1-5 минут в день.
регулярной практики, чтобы делать прогресс. И это все темы для разговора в PDF-файле за 3 дня до разговорного сеанса для того, чтобы ты смог подготовиться к вопросам и чтобы тебе было более интересно и проще общаться. Это очень понятно, логично и хорошая структура для того, чтобы общаться с пользой и с удовольствием. И очень важно, конечно, будет группы только по твоему уровню. Не будет в этом клубе студентов, у которых уровень нулевой, потому что будет тогда не очень интересно для тех, кто хорошо говорит, и для тех, кто не очень хорошо. И поэтому я беру в этот клуб только людей, у которых есть уровень А2, А2+, и более. То есть от уверенного А2 до B2, C1 тебе будет очень полезно и интересно. Если у тебя уровень А1 или начало А2, тогда лучше сначала прокачать немножко грамматику, лексику, чтобы потом вступить в этот клуб. Получается, что благодаря этому клубу ты найдешь людей своего уровня и сможешь без страха и в удовольствии общаться со мной и с другими участниками. Это отличная возможность. Есть 2 тарифа. Первый тариф Lite стоит 2990 рублей в месяц, и это включает 4 встречи в Zoom по 15-20 человек, ежедневные голосовые задания в чате, записи встреч, конечно, и гарантия возврата. Об этом я чуть-чуть позже расскажу. И второй тариф, премиум, стоит 9990 рублей, и тут у нас всего будет 4 человека в группе, чтобы я смог выделить максимум внимания каждому из участников. Будет персональный разбор ошибок, индивидуальная дорожная карта на месяц, чтобы делать прогресс, и еще отдельный чат и расшифровка ошибок. Вот. Это вторая группа на 4 человека. Это для тех, кто хочет сделать максимум прогресса. Этот клуб получается для тебя, если твой уровень от уверенного А2 до B2, C1, C2, я тут написал B1, но даже если B2, C1 будет интересно. Если ты понимаешь многое, но молчишь, потому что барьер, ступор. Если ты знаешь грамматику, теорию, но в диалоге, к сожалению, у тебя не получается говорить больше, чем 50 фраз, или, конечно, это условно. И если ты пробовал разные курсы репетиторов и бросил, потому что не хватало там разговорной практики. Как начать? Это очень просто. 3 простых шага. Перейди по ссылке в описании, ты найдешь ссылку под этим видео. Заполни анкету на 30 секунд, это очень быстро, очень просто. И потом жди приглашений в клуб, и мы с тобой встретимся на первом сеансе разговорного клуба. Это будет очень интересно и полезно для тебя, 100%. И, как я уже говорил, есть гарантия, если после первой встречи клуба ты поймешь, что клуб не для тебя, я тебе верну деньги без вопросов, полный возврат суммы. Вот. Это моя гарантия. Если вдруг тебе не понравится или что-то будет не так, тогда у тебя будет возможность получить всю сумму обратно. Но я уверен, что тебе понравится, что тебе будет полезно, потому что это действительно такой формат, который позволяет сделать хороший прогресс и реально общаться в приятной обстановке и с пользой. Поэтому жду тебя на этом разговорном клубе. А теперь давайте продолжим фразы 21-35. On recommence à travailler sur la compréhension orale et la prononciation. Снова начинаем работать над пониманием на слух и над произношением. C'est parti, on y va, начинаем. Продолжаем. Она недавно взяла кошку из приюта. Elle a adopté un chat récemment. Elle a adopté un chat récemment. Elle a adopté un chat récemment.
Мы поедем на пляж этим летом. Nous allons à la plage cet été. Nous allons à la plage cet été. Nous allons à la plage cet été. Тут маленькое замечание. На русском мы поедем, будущее время. На французском nous allons, настоящее время. Я специально так перевел, потому что в устной речи во французском очень часто используем настоящее время, хотя речь идет о будущем событии. Можно было бы сказать также nous irons à la plage, либо nous allons aller à la plage. Это тоже правильно, но часто мы используем настоящее время даже для будущих событий. Super, on continue, продолжаем. Я готовлю для своей семьи каждое воскресенье. Je fais la cuisine pour ma famille tous les dimanches. Je fais la cuisine pour ma famille tous les dimanches. Je fais la cuisine pour ma famille tous les dimanches. Им нравится ходить в походе в горах. Ils aiment faire des randonnées en montagne. Я тоже. Ils aiment faire des randonnées en montagne. Ils aiment faire des randonnées en montagne. Я делаю фотографии во время своих путешествий. Je prends des photos lors de mes voyages. Je prends des photos lors de mes voyages. Je prends des photos lors de mes voyages. Ей нужна помощь с ее школьным проектом. Elle a besoin d'aide pour son projet scolaire. Elle a besoin d'aide pour son projet scolaire. Elle a besoin d'aide pour son projet scolaire. Вчера вечером мы смотрели интересный документальный фильм. Nous avons regardé un documentaire intéressant hier soir. Nous avons regardé un documentaire intéressant hier soir. Nous avons regardé un documentaire intéressant hier soir. Мне нравится рано вставать по утрам. J'aime me réveiller tôt le matin. J'aime me réveiller tôt le matin. J'aime me réveiller tôt le matin. Они готовят специальные блюда на Рождество. Ils préparent un repas spécial pour Noël. Ils préparent un repas spécial pour Noël. Ils préparent un repas spécial pour Noël. Я хожу в спортзал 3 раза в неделю. Je vais à la salle de sport 3 fois par semaine. Je vais à la salle de sport 3 fois par semaine.
Je vais à la salle de sport 3 fois par semaine. Она встретила своих друзей в кафе вчера. Elle a rencontré ses amis au café hier. Elle a rencontré ses amis au café hier. Elle a rencontré ses amis au café hier. Мы играли в карты весь вечер. Nous avons joué aux cartes toute la soirée. Nous avons joué aux cartes toute la soirée. Nous avons joué aux cartes toute la soirée. Я веду дневник, чтобы выразить свои мысли. J'écris un journal pour exprimer mes pensées. J'écris un journal pour exprimer mes pensées. J'écris un journal pour exprimer mes pensées. В этом месяце они посетили выставку современного искусства. Ils ont visité une exposition d'art moderne ce mois-ci. Ils ont visité une exposition d'art moderne ce mois-ci. Ils ont visité une exposition d'art moderne ce mois-ci. Я предпочитаю комедии ужасам. Je préfère les films comiques aux films d'horreur. Je préfère les films comiques aux films d'horreur. Je préfère les films comiques aux films d'horreur. Et voilà, super, oui, молодцы. Vous avez réussi à écouter toute la leçon. Oui, послушали весь урок. Et je suis sûr que vous avez fait un petit peu de progrès. Я уверен, что вы уже сделали маленький прогресс. Не забудь заполнить анкету, чтобы попрактиковаться французски со мной в разговорном клубе. Ты найдешь ссылку в описании. Moi, je te dis à très bientôt dans le club, до скорого в клубе, et à bientôt avec une nouvelle leçon. А также до скорого с новым уроком. Salut, bonne journée, хорошего дня.